Давайте немножечко о празднике. У нас будут испытания. Всего существует 3 этапа. Первый — это бумажные обжоры, ликующие звери и добрые приметы, и забег по радужным облакам. Сейчас посмотрим, что это у нас из себя представляет. Итак, в испытании бумажные обжоры мы должны управлять Гобой и зайчиком, имя которого я не выговорю, и за отведенное количество ходов решать головоломки, уничтожать препятствия, собирать ингредиенты, чтобы приготовить разные блюда. Второе испытание делится на 3 сразу же подиспытания. Поток изобилия к вершине и удача приди. Можно участвовать с другими игроками, либо же с друзьями. Нужно будет за определенное время выполнить какие-либо задачи. Вот здесь, например, нужно собрать как можно больше чаечка. Да-да-да, это чаек.